хулиган Гриша Мовшиц на тему весны. Называется «Портрет забытой весны». Пробираясь бульварами, скверами, мне понравилось падать в расцвет. Я девчонке с плохими манерами рассказал по секрету секрет. Расплелась моя милая космами, разухабилась ты во всю прыть. И рыдаешь капельными веснами, видно, нравится плакать и ныть. Подберешь свой кафтан за околицей из березовых пасмурных рощ. То ли мается им, то ли колется, то ли снится им вся эта мощь. И я на небо лечу бледно-синее, где ни облачка нет, ни луны. Там кометы рисуют мне линии, чтобы мог я дожить до весны. И оттуда смотреть зорким соколом, как роняют свой пух тополя. То вдали пролетая, то около, под крылами мелькает земля. И проносятся старыми скверами тот далекий забытый рассвет, где девчонке с плохими манерами рассказал по секрету секрет.